Анатолий Храпчинский, авиационный эксперт, заместитель директора украинской компании по производству средств РЭП, появляется в нашем эфире. Здравствуйте, Анатолий. Здравствуйте. Ну вот, собственно, атаковали казармы спецполка полиции в Чечне. Скажите, пожалуйста, почему туда мы начали долетать все чаще и чаще? Ведь, справедливости ради, я не припомню таких новостей регулярно. Вот до попадания в этот университет спецназа Путина как-то туда мы не били. Почему стали сейчас и почему, собственно, туда так пролетает? А был ли этот дрон украинским на самом деле? Потому что у Кадырова есть много, скажем так, оппонентов, которые недовольны им. Поэтому вполне вероятно могли прикрыться и украинскими ударами. Безусловно, в наших возможностях, то да, конечно, у нас есть дроны, которые могут работать на данное расстояние, могут нести даже на данное расстояние, это мы говорим о более 1000 километров, полезную нагрузку там в размере 75 килограмм, то есть что в принципе позволяет наносить такие удары. Опять же, тут нужно смотреть более детально, ну, то есть по уламкам, по остаткам от этих дронов, чтобы разобраться, что это был за дрон. Понятно, что мы эти фрагменты не увидим, в любом случае, даже если увидим, то они могут быть подменены, как это делали часто россияне, подменяли там, допустим, теми же там и американскими частями ракет, либо же там какими-либо украинскими дронами, для того, чтобы показать, что вроде бы как вот наносились удары именно украинцами. Поэтому тут разобраться нужно с этим более внимательно, детально, но тем не менее я бы сказал, что в принципе есть необходимость бить по большому количеству стратегически важных объектов на территории Российской Федерации, то есть были нанесены удары вот недавно и по Таганрогу, по заводу Бериева, где единственный завод, который занимается работами по созданию, там, допустим, электронной части самолетов А-50, также обслуживание самолетов Ту-95МС, которые активно используются Россией для ударов по территории Украины. Поэтому, в принципе, ударов очень много, и нужно масштабировать их. Пока что видим очередные изменения в риторике настроения западных наших коллег, а именно Соединенных Штатов, по поводу возможности нанесения ударов американским вооружением, что Трамп заявил во время интервью Таймса, что он вроде бы как против данного вида использования вооружения, но, в принципе, тут нужно сказать, что если он против ударов таких западным вооружением, но при этом он сможет решить вопрос, что Россия потеряет возможность получать западные компоненты, тогда это будет еще больше удар, чем, допустим, удары мы бы били бы компонентами, ну, или бы вооружением, прошу прощения. Ну да, это действительно логично. Если как бы против одного, пожалуйста, реализуй второе. Хочу вас спросить вот о чем. На самом деле довольно резонансное событие произошло. В Подмосковье в результате спецоперации «Гурмо» был убит замгенерального конструктора и руководителя отдела программного обеспечения Московского опытно-конструкторского бюро «Марс» Михаил Шацкий. Что он делал? Значит, по информации из группы «Русские медведи», в частности, сети ВКонтакте, Шацкий был застрелен в Кузьминском лесопарке. Он был ведущим конструктором и занимался модернизацией крылатых ракет Х-59 и до уровня Х-69 разрабатывал новые дроны, которые, понятно, Российская Федерация использовала для обстрелов гражданских объектов на территории Украины. Вот. Ну, собственно, бортовые системы, также автоматическое управление разрабатывал, навигацию для авиационных космических летальных аппаратов. В общем, много-много-много зла делал, которое Украине приносило не только разрушение, но и смерти обычных людей. Слушайте, тут вопрос простой. Может ли быть подобная тактика результативной, просто вот ликвидировать людей, которые делают в России оружие? Безусловно. Давайте начнем с того, что посмотрите на вооружение, которое использует Россия по территории Украины. Начинаем, баллистические ракеты сейчас преобладают корейские, артиллерийские снаряды корейские, дроны Китай и Иран. То есть все это скопированные технологии или попытки создать свои какие-то решения на базе компонентной базы из западных элементов. То есть о чем это говорит? О том, что в принципе инженерная Россия слаба, но она может собирать, допустим, вот из таких готовых комплектующих какие-либо виды вооружений. Вопрос, если мы говорим про Х-59, Х-69, то это очень болезненный вопрос Российской Федерации, потому что Россия мечтает создать ракету, которая бы запускалась бы с крыла самолетов тактической авиации и работала бы на расстояние
1000 километров. Потому что если мы говорим о том типе ракет, которые Россия использует сейчас для ударов по территории Украины, то это Х-101, Х-555, Х-55, то есть это те ракеты, которые предполагают работу от 2500 километров до 5000 километров. И опять же, они для этого поднимают дорогостоящую стратегическую авиацию, которая требует большое количество ресурсов. Х-69 разрабатывалась ввиду проблематики, что ракеты, которые можно было бы использовать в тактической авиации, потому что стратегическую авиацию они не выпускают, тактическую авиацию они все-таки самолеты какие-то могут делать. И это было перспективной разработкой. Давайте вспомним, когда тогдашний министр убийств Шойгу приехал на тактическое ракетное вооружение в Подмосковье, и показали ему эту ракету Х-69, сказав радиус ее действия, это порядка 400 километров. Тогдашний министр сказал, что это очень мало, вы же знаете нашу проблему. А проблема в том, что в принципе ракет, которые они могут эксплуатировать в свободном доступе и, допустим, при этом не тратить большое количество денег, у них ограниченное количество. И то, что они могут использовать, это ракеты малого радиуса действия, Х-59, Х-69, Х-59 работает до 200 километров, до 250. Х-69 работает уже на большей дистанции. В принципе, убрать такого человека, который как инженерная составляющая, то есть это, который мог и знал, как это лучше модернизировать, как это делать, то есть это имеет большое значение. И можно говорить о потере какой-либо интеллектуальной собственности Российской Федерации. Я постоянно на этом акцентирую внимание, что нужно бить по производственным возможностям, нужно бить по местам, где могут находиться рабочая конструкторская документация, где находятся эталонные образцы продукции, то есть все то, что Россия, с чего может и дальше производить вооружение. Примером того, как Россия потеряла потенциалы своей возможности, можно привести, допустим, после смерти Кузнецова Россия потеряла какой-либо потенциал инженерной возможности, модернизация, ремонт и обслуживание всех двигателей, которые стоят на самолетах стратегической авиации. То есть вот если вот мы сейчас видим Ту-95МС, это НК-12, Ту-22М3 это НК-25 и Ту-160 это НК-32. То есть сейчас Россия не может их не производить, не может их модернизировать, либо ремонтировать. То есть она их ремонтирует за счет тех двигателей, которые сняты из других самолетов. Вот, Анатолий, вы упомянули, конечно же, об этом ударе атакамсами по Таганрогу. 11 декабря это произошло, погиб один военный, 41 человек пострадал, утверждает, по крайней мере, телеграм-канал «Астра» об этом. По данным издания, помимо котельной, в которой, собственно, заявляли власти, авиаремонтного завода, пострадала и воинская часть, где дислоцируется 5-я авиационная группа. Официально эта информация не подтверждена, но как бы вот такое пишут. Слушайте, как-то редко мы бьем атакамсами. Что думаете? Их мало у нас просто или, не знаю, вряд ли нету целей? Просто количество недостаточно или что? Количество, сложность операции. Нужно понимать, что для того, чтобы ударить атакамсами по Таганрогу, давайте не вспомним, недавно была уничтожена система противовоздушной обороны С-400 в Крыму. То есть это тоже является результатом одной операции. И на самом деле, то есть очень много операций, которые не, допустим, ударов по территории Российской Федерации, которые не, скажем так, освещаются, потому что бьется там по системам противовоздушной обороны, по каким-то еще элементам, которые будут в конечном результате использованы там, допустим, для нанесения более важных ударов. Но да, опять же, у нас есть ограниченное количество атакамсов, у нас есть ограниченное количество Storm Shadow, которые можем использовать по территории Российской Федерации. Это есть вопрос. Сейчас же видим риторику со стороны Трампа относительно того, что он якобы против нанесения ударов американским вооружением по территории Российской Федерации. Но опять же, в территории вглубь Российской Федерации, либо же он имеется в виду, то есть на 300-километровую зону, на которой нам разрешили работать, либо же это имеется в виду на более глубокие дистанции. Угу. Ну и хорошо, в завершении хочу вас также спросить, собственно, о этом повторном возможном применении орешника, потому что об этом говорят уже и в Пентагоне. Заместитель спикера Сабрина Сингх заявила, что возможность повторного удара по Украине очень велика. А пойдет ли на это Путин? Какие цели может использовать для этого попадания? И чем может этот удар отличаться от того, что мы уже видели?
Давайте начнем с того, что намного страшнее был удар, допустим, ракетой Х-101 по Ахмадеду. То есть уровень разрушений от ударов, допустим, группы ракет Х-101 может быть намного больше, чем от удара Орешника в той комплектации, которой они его использовали. Потому что, в принципе, на видеокамерах, на видео оно выглядит очень ужасающе. На самом деле оно не имеет никакого потенциала для удара или для нанесения каких-либо там серьезных потерь. Поэтому я бы сказал, что в любом случае нужно понимать, что ракеты межконтинентальные на расстояниях до 2000 километров, они неэффективны. То есть, если будет применение, то не факт, что будет какие-либо такие серьезные разрушения. Но, тем не менее, опять же, повторимся, что в случае воздушной тревоги нужно идти в укрытие, потому что даже шахед иногда может нанести намного больше вреда, попадая в жилое здание, чем, допустим, там какие-либо элементы этой ракеты. Поэтому я бы сказал бы, что в принципе Россия била и бьет по территории Украины большим количеством вооружения намного сильнее, чем это вооружение. Более того, эти вооружения может нести ядерный заряд, а в данном случае, опять же повторюсь, что на расстоянии до 2000 километров является неэффективным использовать данный тип вооружения с боевым двигателем. То есть все, что они могут запустить, это металлические части, наполненные боеголовкой. Анатолий, ну и прям уж точно теперь в завершение не могу вас не спросить о заявлении Трампа, которого журнал Time признал человеком года. Он в интервью сообщил, что вот не понимает, почему сейчас американские ракеты могут лететь вглубь России. Он категорически против этого. Вы вообще понимаете, что у Трампа в голове сейчас? Потому что мне лично сложно в этом разобраться. Вот где его заявления, где его реальные мысли, где его, возможно, намеки на следующие действия. Я думаю, что Трампом нужно будет прислушиваться, когда он попадет в овальный кабинет, и когда на столе у него будут спецдоклады спецслужб по Украине. Тогда ему будет и по России. Тогда ему будет совсем понятно, и тогда он уже будет правильное решение принимать. Потому что сейчас у него этого доступа нет. Если есть, он частично открывает некоторые там закрытые, скажем так, закрытую информацию. Но опять же, давайте вернемся к тому, делаем ставку на то, что Трамп не будет разговаривать как демократы, пытаться, допустим, решить вопрос за счет там, поставки оборонительного вооружения. Потому что если Трампу недооценить Трампа и Трампа не прислушается к тому, что скажет Российская Федерация, у Трампа есть все возможности для того, чтобы, скажем так, закрутить гайки Российской Федерации. И он это может сделать, и тут уже вопрос о том, что, допустим, комплектующие, которые поступают в Российскую Федерацию с тех же самых американских компаний через подставные сайты, то есть это все может прекратиться очень резко. Ну да, то, о чем мы говорили раньше. Если запрещаешь одно, пожалуйста, запрети поставки в Россию чего-либо, что помогает им делать летальное оружие. Да. Вопрос в том, что нужно просто донести Трампу, что мы защищаемся, но защищаться от России это бесполезно. Нужно бить по России так, чтобы она не могла воевать. Да, тут с вами, конечно, не поспоришь. Нужно спорить с Трампом или приводить ему аргументы. Спасибо большое, Анатолий. Анатолий Храпчинский был в эфире «Украина сегодня», авиационный эксперт и заместитель директора украинской компании по производству средств РЭП. Друзья, не забудьте поставить этому видео лайк и написать свой комментарий. Тогда больше людей узнает о том, что происходит в Украине. Спасибо, Анатолий. До свидания.